О, здорово, мужики. Может, сальца пожарим? Давай. Да. Всем здорово. Сегодня мы в лесу и попробуем разжечь костер. Но не с помощью зажигалки, это не наш метод. Это слишком просто. А с помощью огнева. Посмотрим, так ли это легко на самом деле, как дается многим участникам там разных передач по выживанию. Посмотрим, сможем мы это сделать или нет. Вперед! Сперва-наперво наш будущий костер обложим камнями. Меры безопасности. Давай, что стоим? Носим камушки. Не стоим. Что замерзнем. Нашу сюда. Так вот. Чуть-чуть совсем. Елочки. Снизу перед здоровыми лапками у ели всегда есть сухие ветки, которые уже мертвые. Они очень хорошо горят. Они практически всегда сухие. Сейчас попробуем. Сможем мы. Опаньки. Где наша огнева? Вот наша огнева. Ну, поехали. Ну, искра хорошая, почему? Чего-то мало. Огнево детское какое-то. Ой, не знаю, наверное, будем без костра. Не, должны, ну, должно же. Вот тут трава сухая, должна же как-то загореться. Ну там лежит. Куда? Так. Подай камушек. Да, плоский, это спасибо. Дрозд. А? Дрозд. Дятел. Дрозд. Дрозд стучит по дереву, да? Дятел. Ладно, сейчас ее помнем. Вот так вот. Пошмякаем. Попробуем еще раз. Дрозд, говорит, по дереву стучит. Ну, почти. Ну, так это просто, как делают выживальщики в своих передачах. Фу. Че, скучно, да? А вы сами попробуйте. Давай. Ага. Да. Ну, Будем сегодня без обеда.
Фу, ну, блин, не получается. Видео уже 5 минут идет. А? Ну, уже 5 минут. И что, 5 минут? Ну, не показатель еще. Короче, с помощью травы нам не удалось разжечь костер. Сейчас попробуем с помощью пакли. Может, мало ли что, кто идет с собой паклю возьмет, на всякий, на всякий случай. Попробуем. Сейчас давай заготовим маленьких веточек, если разгорится, чтобы сразу костерок бросить. Маленькие лиловые веточки. Ну, там принеси тяжелый камень. Ну а ты что стоишь? Принеси. Возьми, принеси. Зачем тебе камень? Просто чуть-чуть, железный. Что? Железный. Чуть-чуть. Давай, ты вот ломай маленькие мне ветки, а я пока попробую разжечь. Антон, помоги. Подожди. Что ты хочешь сделать? Ну, вот это, оно острое железка. Это Вот. в землю воткни его. Опа, есть огонек. Веточки. Давай ветки. Ну, ответки сразу не Блин, надо. Антошка. Помельче надо было веточки. Маленькие, я же тебе говорил, вот сверху, вот самые маленькие. Самые Ну, сухенькие. ответки не надо добывать сразу. Надо, Федя, надо. Я не Федя. Береза вот. Какая же это береза? Ладно, еще раз. Короче, помощники у вас так себе вообще. Наломай травы сухой еще принесите. Сил. Ты на что там сел? Этот Сейчас еще раз. кусок. Да ё-моё, что такое? Опа. Давай травку сюда принес. Да, вот. Блин, ну что вы, дети, ну что ты принес? Нормально, нарвите травы, сходите. Наломайте, Антон, помоги Тиму. Опа. Папа, Да. может листья? Нет, листья не надо. Долгожданный огонь. Давайте, быстрее. Да, ну, что это, ё-моё, дети, ну, вы можете нормально, не знаю, вы бы не выжили бы. Давайте, веточки. Ломать? Да, ломаем. Все, пошел костер гореть. Все-таки можно разжечь костер с помощью огнева. Но если у вас есть что-то очень сухое, в данном случае это была пакля. Пакля у нас горит.
как оказывается. Ладно, будем жечь костер. Разжжем. Пожарим сальца. Дрова добавить. Да, подбрасывайте. Потому что столько дров принесли. О, дети, здесь валежника, морик. Вот сколько сухих дров валяется. Аба. Где коровка? Какие дрова? Шкурку отрежу, не будете есть, да? Не буду. Шкурку зверям. Вот, сейчас пожарим сальца. Вот они, выживальщики, робинзоны, так сказать. О, хорошо так. На природе. На природе хорошо. Первый раз на природе так, а? Нет. Нет. Мы с дедушкой ходили. Сало-то жарили. Да, и хлеб. Молодцы. Чайку может? Давай. Будете чай? Сейчас. О, смакота. Шашлык. А можно пробовать? Ну, смотри, если пожарил, попробуйте. Я не грязный? А? Что? Жаришь что? Чтоб жирок потек. Приятного аппетита. Спасибо. Короче, что мы добились? Чего мы добились? Костер развели. Развели. Возможно развести огонь с помощью огнева. Ну, конечно, не так просто. Без пакли мы, наверное, не развели бы его. Трава не очень сухая, но все-таки результат достигнут. Огонь есть. Костер горит, сало шкварчит. Кто-то чай пьет. Понравилось? Да. Нормально. Да. Все. Спасибо за внимание. Всем до свидания.